Вчера в России отмечали Пушкинский день – 220 лет со дня рождения поэта. Праздник был учрежден в 1997 году, и с тех пор ежегодно 6 июня по всей стране проходят мероприятия, посвященные творчеству Александра Пушкина. В этот день белореченцы читали стихи, принадлежащие перу Александра Сергеевича. «Ты видел деву на скале, в одежде белой над волнами, когда, бушуя в бурной мгле, играло море с берегами? Когда луч молнии озарял ее всечасно блеском алым, и ветер бился и летал с ее летучим покрывалом. Прекрасно море в бурной мгле и небо в блесках без лазури, но верь мне, дева на скале прекрасней волн, небес и бури». Близ мест, где царствует Венеция золотая, один ночной гребец, гондолой управляя, при свете веспера по взморью плывет. Ринальдо, Готфреда, Эрминию поет. Он любит песнь свою, поет он для забавы, без дальних умыслов, не ведает ни славы, ни страха, ни надежд, и тихой музы полн, умеет услаждать свой путь над бездной волн. На море жизненном, где бури так жестоко преследуют во мгле мой парус одинокой, как он, без отзыва, утешно я пою, и тайные стихи обдумывать люблю. На холмах Грузии лежит ночная мгла, шумит Арагва предо мною. Мне грустно и легко, печаль моя светла, печаль моя полна тобою, тобой, одной тобой. Томленья моего ничто не мучит, не тревожит, и сердце вновь горит и любит от того, что не любить оно не может. Я к вам пишу, чего же более, что я еще могу сказать? Теперь я знаю вашей воле меня презрением наказать. Но вы, к моей несчастной доле, хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела. Поверьте, моего стыда вы б не узнали никогда, когда б надежду я имела. Хоть редко, хоть неделю раз в деревне нашей видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить и потом все думать, думать об одном. И день, и ночь. До новой встречи. Братья милую девицу полюбили. К ней в светлицу, раз лишь только рассвело, всех их семеро вошло. Старший молвил ей: «Девица, знаешь, всем ты нам сестрица, и тебя все мы любим. За себя взять тебя бы все мы рады, но нельзя. Так Бога ради, помири нас как-нибудь. Одному женою будь, прочим ласковой сестрою. Что ж качаешь головою, аль отказываешь нам? Аль товар не покупцам? Ой, вы молодцы честные, братцы вы мои родные, коли лгу, пусть Бог велит не сойти живой мне с места. Как мне быть? Ведь я невеста, мне всех милей королевич Елисей». Я думал, сердце позабыло способность легкую страдать. Я говорил: тому, что было, уж не бывать. Нет, не бывать. Прошли восторги и печали, и легковерные мечты. Но вот опять затрепетали пред мощной властью красоты.